Правильно.
не Новый год. Нет. Какая буква есть в слове декабрь, и этой буквы нет в названии ни одного другого месяца? Какая буква? Нет. Ты, конечно! Как тебя зовут? Алексей, давайте поаплодируем, это явный лидер сегодня у нас. Правильно, отгадал самый первый, ну и остальные ребята догадались, здорово. Родители, давайте поаплодируем нашим умным сообразительным, замечательным детям. Пришло время для моего главного подарка. И я хочу поздравить вас с Новым годом, счастьем новым. Всем желаю быть здоровым, не болеть, не унывать, ум и силу набирать. Вы поверите мне, друзья, этой встрече рада я. От души благодарю за любовь и ласку. Новогоднюю дарю всем за это сказку. Говорят под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Пора чудес настает, представление начинается. Смотрите. Внимание всех жителей сказочного королевства! В наше диво-государство пожаловала зима! Ура! Всем на улицу пора! Будем зимушку встречать! Будем зиму величать! Пришла зима с морозами светильными, сугробы под березами, белым бело под елями. Слушайте указ короля! Всему честному народу! Кем бы он ни был от роду, доводим до внимания и ждем взаимопонимания! Да будет конкурс на лучший букет-талисман! И зимних чудес без обмана победителя ждет главный приз! Наш королевский сюрприз! Мы хотим королевский приз!
Мы победители! Ты слышала? Ну не услышала самого важного! У нас должен быть главный приз! Сопротивляться бесполезно! Это мы тебе говорим любезно! Короче, иди туда, не знаю куда, и принеси чудо, как бы ни было тебе трудно. Считаю до двух. Раз, два. Слышала? Считаем до двух. Раз, два. Зимний лес. Неужели в зимнем лесу нужно искать чудо? Абсолютно верно, дорогая крестница. Матушка, фея крестная, ты всегда приходишь ко мне в нужную минуту. Дорогая Золушка, волшебство и сказка ждут тебя повсюду. Мир чудесный рядом, только в этой вере. В жизни место будет и любви, и чуду. Приоткрой для счастья радужную дверь. Радуга играет, семь ее цветов. Сердце замирает, и не надо слов. Ах, надо же было давно случиться, теперь в пути породила же птица, а ветер шумный, песни смолк пруда, но здесь потерял себе цветное чудо. Вот тебе подарок, цвет огнецвет, от веселой радуги привет. Он тебе во всем будет помогать, стоит только что-то сердце загадать. Этот волшебный цветок – настоящее чудо из чудес. Спасибо, дорогая фея крестная, ты всегда была ко мне добра. Запомни, я всегда с тобой, а теперь… Давай пройдемся по семицветному мосту, посекретничаем.
Мне кажется, что на свете нет ничего прекраснее, чем утренняя роса. А мне больше нравится нектар полевых ромашек. Лето, ярко радуга дугой висит над синей рекой. Не скрою, я люблю мороз и солнце. А по-моему, нет ничего лучше осенних луж. Ведь кто-то в луже видит только лужи. Я же в лужах вижу звезды. Ах, дорогие сестры, вы, как всегда, правы. Все прекрасно, как сама жизнь. И нектар, и роса, и мороз, и солнце. Радоваться жизни – наше неоспоримое правило. Запомни его, Золушка. Только знай, Золушка, что жизнь состоит из разных полос. Если не прилагать усилий, то все хорошее может быстро пройти. Жизнь не всегда похожа на сказку. И наша задача – сказку сделать былью. Скоро сказка сказана, только жизни нет. Не всегда все в жизни из того же нет. Часто получается все совсем не так. Это не просто сейчас, это все мирная.
Всем спасибо.